Нам не нужны скрижали лет тех оных, которые вручил евреям Бог когда-то. Теперь свои священные законы вписал в сердца он наши Духом Святым. О Дух Святой, ниспосланный на землю, когда Иисус вознесся к небесам, ты все своим величием объемлешь и сотворяешь в душах чудеса. Ты побуждаешь ревностно трудиться на подоспевшей к жатве ниве Божьей. Ты учишь нас за недругов молиться и крест нести в смирении терпеливо. Ты учишь доброте и послушанию, и очищаешь нас своим дыханием свежим. Всех грешников зовешь ты к покаянию, стуча в сердца настойчиво и нежно. И без тебя бы вовсе непонятен нам был бы подвиг Господа Христа. Ты предлагаешь всем войти в объятия, где мир, покой, любовь и красота. Ты созидаешь церковь по крупицам, ведешь ее и бережешь от зла, чтоб непорочной, чистой голубицей она в обитель Божию вошла. О Дух Святой, ты нас хранишь от скверны, от искушения дьявола, беды. В любой момент ты остаешься верным, и как прекрасны в нас твои плоды. Упразднены скрижали лет минувших, что дал Господь еврейским праотцам. Теперь закон вложил Бог в наши души, предвечным духом записал в сердца. Слава Господу!